Ну вот скажите, вы реорганизацию когда начали? Вот ваша официальная виза. Лиц... Все в да. виде да. реорганизации я я а я вам кажу, за цей приоритет, когда в нем были изменения. И какие изменения вносятся? А приоритет был вне ней в... администрации. сам в... совет 30 -го, 12 -го да. 2020 года. Когда? 30, -го, 30 -го, 12 А, в день контракта? Это день заключения контракта, 31-го. То есть вы сначала реорганизовали ее на морозлейку, а на следующий день, 31-12 с ней, договор заключили в рда? Правильно? Давайте мы прекратим вот этот вот, вот эту безграмотность. Но, знаете, извините, я, я прошу, давайте, ну, с повагою відноситься до вас. Я просто, не пожалуйста, извините. Я я прошу, с повагою. Хорошо, с повагою. Чем вы говорите 26 -го числа. Боже. Послухайте, послухайте. Да. Ну, давайте, да. я хочу. Да. Контракт укладывается 26 числа 2020 года. Да. Когда? 20-го. 20-го 20 года. 20 -го Кем? Видела, он сидит и говорит. Дарья, мне скажите, пожалуйста, даты. Дарья, скажите, пожалуйста. 26 20 черня 2020 года. Черня это что? Ее. <гиня> Согласно вашей официальной ответственности на адвокатские заплаты, вы четко даете дату 31-го -12 12-го 20 -го Все, точка, я больше не хочу. Это нет, 31 12-го, это дни на праздник Сновника. 30-го дни на праздник Теперь смотрите, я посылаю всех зрителей на первое наше видео посмотреть минуту, минут, там где я обращаюсь к Татьяне Ивановне Домчинской и спрашиваю ее, почему она так относилась ко мне как к маме. Значит, слова Татьяны Ивановны, ваши слова, цитирую, сгибнула до В мої повноваження не входять займатися вами соціальним статусом як мама. Це по-перше. Згідно до розподілу, Тетяна Івановна, згідно до закону про освіту, про освіту, закону світу, закону світу. І згідно вашої посадової інструкції, згідно ваших повноважень, мені тоже, що, що там. Не входит до полноважного. вы обязаны мной заниматься, потому что я есть мама, батьки и ученики, есть участники учебного процесса. Первое. Второе. На 11.35 вы публично собрали На 11.35 подруги. Вот так вот. Вы смотрите свою видео. Статью 35. Украины занимающий посаду. Довожу до вашего видома. Не державного службовца. М -м -м. То есть, вы опять врете. Державный службовец вы 16 -го года нажали На жаль. На жаль. Следующая ваша цитата. Публично знов не врете. То, что не а что? Это? Ну, я люди сами посмотрю, да? Дальше что? А, дальше. Не могу. Втручаться до органов миссионного да, и так далее и тому подобное. Значит, согласно вашей посадовой инструкции вы можете втручаться даже без войны. А согласно, что там, как закон гласит, правового статуса в военное время, вы обязаны этим заниматься. Но, на жаль, вы этим не пользуетесь. Дальше я даже не хочу рассказывать дальше эти звучания, это будет чуть позже, потому что мне выделено только 30 минут. У меня, значит, что тут где-то в питании. Ну, Сформулируйте, пожалуйста, что мы не ага. А ну, непонятно, да, сколько нарушений было? Слава памяти, да. Мы официально забрали. А, давайте в районе районе... Э, ради. Ага. Документи на підставі чого було виключено включено Маразлівську сільську раду угу. в двох тисячі час жовтня 2020 року. Рішення і ось я вам надаю статут. Ми просили засвідчену копію, щоб нам надали в двадцятому році і відповідно до статуту. Двадцяти що тут написано? Давайте, я сначала вот этот решение. Решение, да, да, я когда надала? Жовфня. Это когда вам раньше решение дали, а тут у вас совсем другие даты стоят. Нет, потому, это для нас, это мы делали. Да, это, да, это я знаю в основномниках. Хорошо, питание, что вы знаете, ваше вопрос еще... Мне 20 минут, у меня просто еще есть информация. Я это да, дополнительно да. изучу. Смотрите, э, чтобы вы понимали, какая некомпетентная у вас людина, где службовец номер 5. Где э, службовец номер 5? <клес> Значит, заєгли, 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 запрошували, не перевіряли, ніхто не мав повноважень, і вони мені тут пишуть відповідь. Порушень медицинською сестрою Запорожан з вимог Кабінету Міністра від 20.01.21 номер 31 про затвердження порядку медичного обслуговування учнів закладу загально-середньої освіти не виявлено. Uh, Ви знаєте, про що мусить цей закон? Вот этот, вот, вот этот. Знаете? А? А, согласно этого нового закону, у меня не я не рам я даже не имею образования, вы имеете, пишите магистрские, даже на кто пишет. А, значит, а, а, значит, вот этот закон гласит о том, что медсестра любого учебного заклада не имеет права даже притронуться к беременку. Два притопа, три приклопа. Понимаете? Ничего. Не обтирать, не давать таблетки, ничего. Ее задача сразу выкликать скорую помощь. Все. А потом уже звонок родителям. Сразу же. А, свои все преступные деяния медсестра писала сама. особистой записки. Татьяна Ивановна, смотрите, все красочно расписывает. Все, что нельзя, у нее можно. А где же работал ваш закон? То есть вы считаете так же, как медсестра? Вы не знаете этого закона. О чем гласит закон 1646? Скажите, пожалуйста, у вас красочные... А чего я должна процитувать? А у вас красочные, послушайте, Василий Петрович, у вас на первом этаже, когда я еще была разгубленной мамой, трясущейся, правду, защиту. Я бегала там по кабинетам, и тут вдруг я вижу огромный плакат «Стоп буллинг» по силе РДА. О чем он гласил? Вы его читали, когда развешивали эти плакаты? Ну скажите, вы же держите да, борец. Вы же даете видповеди людям. Читала. Ну и о чем он гласил? Пожалуйста, скажите нам. Тупые. Ну я же не знаю, про что вы на это Ну основные тезисы. Основные тезисы. Два тезиса этого закона. Это пущение в вскувание у может помочь членам заклада. Дальше Нет. что? Что самое? Постекание. А дальше? Ну, а, подавать. хотите, я его процитирую? за два Жень. Не имеющий статус, дешевый муж. И да. магистра. И да. не получающий зарплату имеет больше миллионов в год. Вы Значит, да. это был закон 1646. Значит, ребенок, вам тоже это касается, имеет право в письмовой или в устной форме я как мама, письмо или вкусно. А, знаете, что такое новая украинская школа, которая, программа, которая работает с 16 -го года? Она звучит так, Василий Петрович. Программа звучит «Школа без насилия». То есть, вот тут вот ребенок, а все вокруг крутятся. Ну, это в смысле и было так всегда, должно было быть так всегда. А все вокруг кружатся. И если на ребенка, даже если кто-то криво посмотрел, и он побежал к директору или к вам, или к вам, Феодора Корчарина, о том, о чем я вам говорила, да, то вы, сво своей вы что делаете? Вы сразу регистрируете этот, даете ему номер входящего. Дальше, в течение суток, в течение трех суток, собираете комиссию, а в течение десяти суток выносите решение. Но не забывайте о том, что первое, что вы должны сделать просто после приказа, вы должны побежать в полицию. Скажите, о чем вы побежали в полицию? Вы, когда получили Зеленина и и читали весь этот бэзл, вы давали запрос в полицию? Вы, лично вы. Когда назначали Кучерову на рассмотрение. Не почему? Поменяли. Не помню. Естественно, о чем вы говорите. Все не помню, а не знаю. Дальше. О, еще один есть очень интересный. За вашими Значит, есть такой красочный ответ Там, где я вас, Василий Петрович, многократно прошу разобраться Посмотрите, обратите внимание У вас есть полноважение Вы меня игноруете Собирайте вот это циркачество Приглашайте этих э, недоучителей Которые взмущались годами над детьми Вы знаете, что они устроили здесь? Судилище Судилище у тех, которых отчисляют. Я с ними встречаюсь сейчас, и мы снимаем показания. А, ну, у вас там свои видения на эту ситуацию. И тут вдруг вы говорили мне, что вы не знаете, что, о чем я. Когда я вам описываю все преступления ваши, вы вдруг мне пишете, держава выплодать перед людьми. Ответьте мне, пожалуйста, Павлович, что это означает. Я тупая, я не понимаю, что это. Значит, вы совершаете преступление, противозаконные деяния, вернос на моего ребенка, моей няни, все, да? И за вас держава отвечает. По-перше, это не что? я говорю, это говорит статья 3 Конституции Украины. Я говорю, что это Третья, да? Третья, да? Не я говорю. Так, ну тут же вы, не забывайте, я цитирую вас. У вас претензия, конечно. Какое питание? Я не понимаю, что Ну, скажите, это питание? Я так понимаю, что Конституцию Украины. То есть это согласно Конституции преступник не отвечает за свои деяния, отвечает государство. А то что написано, что она не отвечает за... Ну скажите, в какой статье? Давайте я послушаю. Напишите мне ручки, чтобы я уточнила. Так. так вам написано, статья 3 Конституции Украины. Там нет такого, я читала. Извините. Дальше. Но тут же вы пишете мне, наверное, что одной рукой.